Так, ребята, всех приветствую на своем канале. Сегодня вышел в лес, долго искал место на самом деле. Тут разлив реки Грузинка. Прошел, там два островка таких были, думал, там остановлюсь. Шел до них часа полтора, ну так, остановлюсь, пройдусь. Вот. Пришел туда, там нету ни дров, ничего, то есть пришлось искать другое место. Вот вернулся немного назад, здесь такой лес, много березы, сосна. То есть будем разводить костер, сейчас ставить ночлег. В общем, заночую здесь, скорее всего. Вот так вот. Дров много. Поваленных много, то есть лежак будет сделан из поваленных, скорее всего. Ну а более-менее сухие уже пущу на костер. Вот так вот. Сейчас будем ставить тент. Тент у меня будет из двух армейских плащ-палаток, это самое обычное. У меня была одна, вот недавно вторую купил и хочу их вместе соединить и из них сделать уже навес. Ну, соответственно, лежак, спальник и около него будет костер. И к вечеру уже поставлю, ну, на дью, скорее всего. Так что посмотрим. Сейчас температура, ну, да, минус 10, наверное. Ночью будет, наверное, минус 15. Вот так, в таких условиях будем ночевать сегодня. Так, поставил водичку пока греться. Разжег такой вот костер. Называется он обратный. Ну, то есть веточки довольно-таки снизу начинаются толстые ветки. Поперек них кладутся более тонкие, ну и так далее. Как бы. Вот 3 слоя таких вот сделал. Поставил, разжег сейчас. Пока буду ставить навес. Маленечко вода вскипит. Попьем чайку чуть-чуть. Ну и переходим к постройке непосредственно укрытия. То есть здесь у меня по бокам будут, между деревьев находятся 2 сосновые такие полежка, и на них вперед буду укладывать уже более длинные жерди сосновые, ну там сантиметров 10 толщиной. Сейчас поищу здесь. Вот. Потом лапничка, наверное, кидаю, если найду. Здесь просто почти его нету. Вырывать уж так уж особо не хочется. Ну и тентик повешу, и костер будем разводить. Все, в принципе.
того, что плащ-палатка довольно-таки узкая, придется две так вешать. Одну здесь и одну здесь, чтобы ноги тоже прикрывало. Конечно, тент в этом отношении удобный, но что есть, то есть. Выбирать не приходится. Так что вот так, будем сейчас дальше продолжать. Вот я ее натянул получше. Так уже можно и сидеть, в принципе. Снег не залетает, снег у нас с той стороны и туда. То есть ветер оттуда туда дует. То есть она будет защищать от ветра. В принципе, мне больше ничего не надо. Спальник у меня довольно-таки теплый. Плюс постелю сюда небольшое одеяльце такое. И костерок разведу. Но костер это ненадолго, конечно. Вот. В спальнике я так уже спал, в принципе. Ну, все нормально было. Вот. Сейчас будем разводить костер помаленьку. Будем заготавливать костер. Попробую надью. Не знаю, если дрова что-то плохо горят. Влажность большая была, пропиталась. Вот, если все разгорится, то будет нормально. Пока не знаю. Так, ребят, время уже без 10:04, уже, да, уже сейчас скоро темнеет, темно уже совсем будет. Сейчас срубил большое такое деревце сухое, попробуем надью разжечь, но сомневаюсь, что он загорится, потому что еще внутри все-таки сыроватое все. Ладно, будем пока пробовать. Вроде помаленечку он надью я разжег, она сейчас разгорается, войдет в свой режим. Так вот. На самом деле я ее редко ставлю, всегда проблема ее разжечь, чтобы она загорелась как положено. Ну и на самом деле как бы костер такой разжигать-то. Вот, в моем случае чисто так, чтобы посидеть возле костра, не для того, чтобы согреться. Если будет гореть, не будет, так не будет. Ну, красиво. Тихо. Так, народ, время 6 вечера. Вот. Надел уже просто тлеет. Вскипятил чай. Слушал шоколадку. Не буду сейчас ничего готовить. Настроения нету, на самом деле. Просто хочется посидеть возле костра. Особо не голодный.
скоро буду спать, наверное, ложиться. Ветер изменил направление и дует в основном с той стороны, и дыма, ну, сюда идет. Немного подустал все. Начинается снегопад, как я понимаю. Сейчас минус 9. Ночью обещают до минус 12-13. Посмотрим. Так, все хорошо. Давно не выбирался в лес. Так что вот так вот. Не знаю, пока, наверное, не буду записывать больше ничего. Уже с утра, если мало ли запишу. Сейчас единственное покажу, как у меня, ну, все сделано немножечко. Буду, наверное, спать ложиться. Ну и начнем. Ну, здесь Надя, она уже вышла в свой режим, как бы, но недолго осталось ей гореть, то есть дрова были довольно-таки тонкие. Так, здесь у меня настил. На настил я постелил покрывало такое, ну, чтобы получше было спать. Соответственно, здесь у меня идут две плащ-палатки, одна внахлёст с другой. Вот. Здесь у меня рюкзак лежит. Вот так вот. Здесь все вещи пока. Ну, пока не разложил. Я их сейчас, наверное, в рюкзак уберу, чтобы, если что, с утра встать и уже поехать домой, уже более-менее собранным быть. Вот так вот. Ну, здесь еда была, но, в принципе, я ничего особо не поел. Вот так вот. Ну, плащ-палатка у меня вот так оттянута, все. Вот так все это выглядит. Так, ребята, время 10 утра. Проснулся. Не стал записывать, как костер развожу. Ничего интересного, наверное. Развел костерок. Сейчас водички вскипячу и, наверное, уже к дому двину. Камера у меня уже разрядилась за ночь. Было минус 15, наверное, максимум. Вот. Так что вот так вот. Так что на этом, наверное, будем прощаться. Ночь прошла нормально. Просыпался там. Ну, лег я часов 8 вечера. Сначала в 2 часа. Ночью проснулся. И в 6, наверное. Надя погасла часов, наверное, в 10. Я там краем так заметил. Не то, что погасла, как бы уже еле-еле тлела. И проснулся, в общем, часов 9 утра, вот только сейчас. Ну, вот костер развел, и все. Так что вот так вот. Не смогу больше ничего записать. За ночь камера разрядилась. Все-таки на аккумуляторе это дает минусовую температуру. Да, вчера когда засыпал, было еще половина аккумулятора. Сейчас вот уже лампочка мигает. Так что так. Все, всем спасибо, кто смотрел. Все. Ладно, всем всего доброго. И с Новым годом всех!